Приветствую вас на канале. Сегодня первая в новом 2022 году распаковка посылок с товарами исключительно с AliExpress. И это все очередной комплект для PTZ IP камеры видеонаблюдения Bezdar A2 с Wi-Fi модулем и матрицей с разрешением 5 мегапикселей. Год назад я уже знакомил моих зрителей с этой камерой. Она установлена на даче, исправно работает уже год в различных климатических условиях. То есть получилось там конец зимы, весна, жаркое лето и вот снова зима. И вот решили установить там же еще одну камеру. И в этом ролике будет исключительно распаковка и проверка работы. Ну а обзор можно посмотреть по ссылке на экране и по ссылке в конце ролика. Приступаем. Итак, все три посылки приобретались в разных, но тех же магазинах, что и в прошлый раз. Ссылки на них вы найдете в описании и под этим роликом, и под тем роликом уже с тестом видеокамеры. Доставка заняла вот этих двух посылок чуть более месяца. Посылка от Ugreen заняла 1,5 месяца. Ну, таким образом, я уже доверяю этим всем магазинам, убедился в качестве товара, поэтому могу рекомендовать моим подписчикам и зрителям. Приступим к камере. CCTV камера. 300 грамм, $4. Камера упакована в вот такую фирменную картонную коробку. В этот раз я брал с картой памяти объем 64 гигабайта. Здесь так и указано. Так, модель A2, линза 3,6 мм, блок питания 12 вольт 2 ампера. Для управления камерой используется приложение для Android ICC, есть QR-ссылка для установки этого приложения. Так, модель A2, 5 мегапикселей и евро-розетка, сделана в Китае. Посмотрим комплектацию. В комплекте имеется инструкция, и здесь также имеется QR-ссылка для установки приложения ICC. Ну и также какие-то рекомендации на английском языке по регистрации в этом приложении. Далее, блок питания с очень короткими проводами по 25 сантиметров длиной. Влагозащищенный корпус. Здесь коннектор такого типа DC55, там 21-25 и евровилка. Далее защитная муфта для Ethernet кабеля. Дюбеля и саморезы для крепления камеры. Карточка под брендом Mixa, объем 64 гигабайта. Класс указан U3. Ну, протестирую ее скоростные характеристики. Сделано в Тайване. Вроде как нормально, проверим, протестируем. И сама камера. Вот весь комплект. За этот комплект отдал я $36.42. Это с учетом стоимости карты памяти. Корпус камеры изготовлен из пластика, но пластик надежный, выдерживает различные климатические условия. Возможно, белый цвет со временем выгорит, станет более такой желтый. Несмотря на наличие двух поворотных Wi-Fi антенн, вот здесь уходят два проводка, на самом деле подключена только одна. Но ничего не сложного запаять параллельный второй провод, если это кому-то нужно. В прошлом видео с обзором этой камеры я ее разбирал и показывал устройство. Ну а сейчас протестирую вот эту карту памяти под брендом Mixa. Тестировать буду вот с помощью такого уже известного моим зрителям переходника с картой памяти на интерфейс USB 3 от компании Ugreen. Утилита H2TSW подтвердила объем карты памяти в 58,2 гигабайта. Она записала 59 файлов по 1 гигабайту каждый. Ошибок скорости чтения и записи не обнаружено, и оценила скорость записи в 34 мегабайта в секунду и скорость чтения 73 мегабайта в секунду. Программа Crystal Disk Mark подтвердила класс карты памяти U3, результаты тестов на экране. И в этом тесте значение скоростей даже выше. При покупке камеры видеонаблюдения вместе с этой картой памяти карточка выходит по цене около $9. Я не могу пока судить о ее надежности, сроки службы, нужно время. Но я обязательно выскажусь на ее счет, если она умрет в ближайшее время. Поэтому, кому интересно, подписывайтесь на мой канал. И несмотря на то, что данная камера работает по Wi-Fi, кстати, уточню, что не поддерживается 5 ГГц, а только диапазон 2,4 ГГц, но для надежности связи с ней приобрел за $11.49 10 метров Ethernet кабеля вот под брендом Ugreen. Как-то у меня повелось, что при покупке различных кабелей я даю предпочтение этому китайскому бренду. У меня на канале уже есть обзоры на кабель зарядки с коннектором USB-C и HDMI 2.1. Давайте посмотрим его.
А в пакете еще один пакет и рекламная открытка. Да, 10 метров, Ugreen категории 6, черный цвет. Инструкция кабелю. Инструкция кабелю. Занимательно. Кабель категории 6 означает, что здесь подключены все имеющиеся провода. За $10 22 цента приобрел кабель питания длиной 10 метров. Оценили в $5 59 центов. Упаковка, обычный пакет пупырчатый почтовый. Данного кабеля максимальный диаметр оплетки внешний 3 мм. Но кабель достаточно хороший. При подключении прошлой камеры я использовал длиной 5 метров. Здесь камера будет на удалении. Таким образом, за весь вот этот комплект для подключения камеры видеонаблюдения я отдал чуть менее $60. Но если не использовать кабельное подключение, отбросить вот этот Ethernet кабель, а использовать только Wi-Fi подключение, то можно сэкономить $10. Так, подключу через удлинитель питания данный адаптер к камере и проверим ее работоспособность. Так, начинается тестирование камеры. Она включила светодиодную подсветку. Но сейчас вам не будет видно при софтбоксах. Также она проверяет, тестирует и инфракрасную подсветку. Так, камера готова к работе. Вот, и теперь ее уже можно подключать в приложение ICC. Закрепил камеру на уровне 4-го этажа и уже включил ее в приложение ICC для Android и программы CMS для Windows. Вот здесь отображаются в двух окнах две камеры, и в приложении ICC представлены две камеры. В Android приложении ICC камеры можно представить списком. Здесь отмечено, что обе камеры в сети онлайн и частично представлены их серийные номера. Нажав на верхний левый угол на этот значок, камеры можно представить в виде виджетов. В этом случае сразу доступна вкладка «Сообщения», где хранятся фото тревожных сообщений, но только за последние 7 дней. Потом они удаляются. Первая камера установлена на частном подворье, расположенном в 120 километрах от меня. Здесь скорость передачи данных отображается в верхней части изображения, составляет там до 60 килобайт в секунду. Понятно, что в деревне там максимум проложена витая пара. Поэтому изображение транслируется на смартфон с задержкой, и управление также происходит с такой инерционностью. Новая камера в рабочем состоянии, и здесь уже скорость передачи данных там 500-600 килобайт в секунду. Здесь у меня проложена уже оптическая линия связи. Нажав на плюсик в верхнем правом углу, можно добавить очередную камеру. Но вернемся к моей новой камере. Как видим, она в рабочем состоянии, оснащена инфракрасной и светодиодной подсветкой и вращается в обоих плоскостях. Корпус этой модели камеры целиком пластиковый, но, как показал год эксплуатации, пластик качественный, механизм поворота надежный, связь с камерой с роутером устойчивая, и за год раза 3-4 связь с камерой терялась, но после перезагрузки роутера связь снова восстанавливалась. Камера также имеет микрофон и динамик для двусторонней связи и подачи сигналов тревоги. Весь контент сохраняется на карту памяти. Здесь в настройках можно в пункте управления памятью ознакомиться с доступным объемом памяти. За абонентскую плату также доступен объем памяти на облачном сервере. Можно ее подключить, нажав на соответствующую закладочку Cloud. Ну а теперь кратко знакомлюсь с функционалом камеры. Существует два сценария ее работы: контролировать территорию или отслеживать двигающиеся объекты. При первом сценарии, это у меня он реализован на первой камере, можно активировать режим слежения за человеком. Нажимаем на шестеренку в настройку, переходим в Smart Alarm и включаем вот этот пункт слежения за человеком. Также можно включить пункт, при котором при обнаружении человека его выделяют в цветную рамку, и настроить область слежения за человеком. В данном случае, если человек проникает на территорию, выделенную вот этим цветом. Нажимаем Done и сохранить обязательно. При его обнаружении на выделенной контролируемой территории камера очерчивает его цветной рамкой и в зависимости от настроек подает выбранный сигнал тревоги, а также высылает пуш-уведомления на подключенный в приложение смартфон. Ну а в темное время суток, кроме того, при выбранном режиме двойной подсветки включает яркие светодиоды и переходит в режим цветной фото и видеозаписи. В то же время камера сохраняет контент в двух режимах. Или она постоянно ведет запись, или же сохраняет только то, что записано при срабатывании тревоги, то есть при появлении кого-либо в контролируемой зоне или при движении.
В первом видео я этого не показал, поэтому акцентирую внимание сейчас. В двух камерах у меня реализованы разные режимы сохранения контента. Перехожу в приложении в пункт настройки. Некоторые пункты в этом приложении некорректно отображены на русском языке, а некоторые остаются озаглавленные по-английски. Итак, для экономии объема карты памяти, в настройках новой камеры, которую я озаглавил, вверху здесь указана камера 5 мегапикселей, активирую этот второй режим путем отключения пункта настройка видео. Сохранить. При такой настройке в архиве сохраняются видео за большее число календарных дней. В данном случае 1, 2, 3, 4, 5, 6 дней уже сохраняется. И вот эта временная линия представлена именно такими короткими красными штришками, то есть именно когда срабатывала тревога. Ну и карты памяти используются реже. В данный момент только 34,7%. И здесь можно увидеть, что конкретно для карты памяти объемом 64 гигабайта для фото резервируется 1 гигабайт, остальное для видео. Для сравнения покажу, что в первой камере включен именно первый режим настройки записи. Этот пункт активирован. Здесь можно выбрать длительность записи, записывать ли с голосовым сопровождением и качество видео. Сохранить. При этом в архиве сохраняется видео за меньшее число календарных дней. В данном случае вот 1, 2, 3, 4 пока. И обращаю ваше внимание, что здесь временная линия представлена вот такой синей полоской, то есть она пишет все время. На тревожные моменты также выделены красными такими короткими штрихами. В любом случае камера записывает контент циклически, стирая первые видео или фото при заполнении карты памяти. При этом ее карта памяти, в настройках можно управление памятью пункт выбрать, почти полностью заполнена. Разрешение видео высокое, картинка качественная. Видеоконтент сохраняется в разрешении 2592 на 1944 пикселей с частотой 12 кадров в секунду и монозвуком. Видеокодек сжатия только H264, но можно выбрать битрейт. Формат кадра с соотношением сторон 5 к 4, и это практически квадрат. Ну а фото сохраняет в формате JPEG. Хорошее качество видео, снимаемого камерой, позволяет зафиксировать лица посетителей и госномера автотранспорта, при условии, что она закреплена не выше 2-го этажа. И это отличный вариант для небольших помещений и дворов. Заявленное производителем реагирование камеры только на человека и активация соответствующего пункта в ее настройках, но оказалось не совсем верным. Камера все равно отслеживает движение также крупных животных и бывает даже кустов и веток. Прошлое мое видео я хочу дополнить еще одним моментом. В режиме контроля за движением, который называется Auto Track, сначала нужно выбрать для камеры опорное положение, в которое она будет возвращаться по истечении времени, которое также здесь же задается в настройках. Я обычно выбираю 10-15 секунд и также выбираю среднюю чувствительность, а уже после этого включаю этот режим. Конечно, эта камера не идеальна. На этих кадрах в режиме ее работы Auto Track она отслеживает движение снега в метель, а не автомобилей по дороге. Но эта камера видеонаблюдения Bezdar довольно надежный и, главное, доступный инструмент для обеспечения безопасности вашего жилища. Я и пользуюсь, и моим зрителям рекомендую. Ну а все ссылки в описании. Про подключение и настройку камеры смотрите мой первый видеоролик. Ну а я на этом прощаюсь, всем пока, подписывайтесь и до встречи на канале.